Маш, может, что-то хорошее. Бачила, не хорошо. До меешь, до ты меешь, должна... дать обмены. Нет, обмены. нет. я не так. знаю. Да, единственное, что хорошее было, это там предсказали по ракетам по России, да, но... но... Но, не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны, там вроде гробы падали. То есть должны мертв мертвых сначала вернуть. Все, что последними давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов, там реально да. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Угу. Да, мне там уже кидали, но я так, это не выставляю, меня чисто в группу только выставила, в Инстаграм не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. Что там это пишут. зараз? Заразь да, у меня ничего не заявлялось. Кидали в Житомирской области, какой-то грипп уже там. До речи, дуже багато у меня питаний, которые стосуются Житомирщины, какие зараз загрозы. Мне не нравится за Крывой Рог вообще на июль. То тобто, есть, я когда кривой угу. рог настраивалась смотрела, там мне предложили свечка. Сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторят паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похожее. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Нет, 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 не, мы, мы, мы. А, мы. Повторим. А они, типа, обстреляют, да, что вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже. Мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Я не знаю. Кто меня спросил? Про Житомирщину. Карта Дерево. Птички. Э, тут карта тут, тут падает, типа корабль, щип. Э, я думаю, что тут касательно. Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльской станция. Это июль. Э, и может быть новости про. Там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Желарской области снова. Но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть, могут быть какие-то новости. Может, какие-то дорожники или что, типа, того, или снова будут на, накаляться. Понял, накаляться, все, что белорусы собрали, там какие-то эти. Ну, забейте на это пока что. Кременчук останнім часом постійно під обстрілами, які прогнози для цього міста? Ну, по Кременчугу я вчора смотрела, типа там я примерно розумію, куди вони били, я просто не можу це зробити. У них це направлено було, типа, куди они е, вот. Спеціально було зроблено. Місцеві точно знають про що Я думаю, так, да. Да. І прямо от, от это з этого було. Те ж саме, що сюдані гаря про стара Константинов. Ну, я не можу угу. как бы, нічого нового ответить, тому що, ну, зрозуміло, вони куди не б'ють. Що мені А, Також просили подивитися Лубни теж Полтавщина. От, підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахедів над містом. Поки клевір падає. Ну, карта лисы, единственное, что ну, карта лисы и карта сердца здесь про новое и ключ. Это про наводчиков. Тут конкретно про наводчиков говорится. Тут не говорится про обстрелы, а про наводчиков. Очень много в городе наводчиков. Сердце и лиса, и ключ еще падает. Которые сливают информацию. Вам бы наводчиками заняться. Хорошо, покажите нам, давайте так, хорошо, Трамп все-таки Украине помогает вообще? Ну, то есть, может, мы много чего не знаем, а понимаешь, мы много не знаем, наверное. Безумовно. Можно даже не Трамп пытаться, можно взагалі США, чем зараз мы отримуем достатньо від США. Но ну, опять-таки метод кнута и пряника как бы плетка здесь выпала, но при этом, как бы, и собака и дерево. То есть все равно как-то. Как я говорю, пиздит, пиздит? Угу. При этом все как-то пытается там что-то где-то. Ну, что такое, тихоря может. Вот, они уже делают так же в России, я не знала, я даже уже об этом думаю. Знаешь, может, как-то уже там пытаются Зеленский сами по себе. это Це було а тут... б дуже непогано. да да, да Ти да. стане справді найбільш небезпечним містом в Україні? Так. Я не думаю. Тобто свій ж карта падає ну Клаус до да, Хмари. Тучи. Я уже забыла, как на русском будут хмары. Это приятно. Ты понял? Ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот, нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда в Киеве. Нет. Нет, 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 нет. Касательно О, я ответила на два вопроса: твоих. Про захват, попади, ты и ломо. Это фигня полная. опять якорь, всадник. И снова, все равно, якорь, всадник и медведь. Нет, все равно найдется возможность Киев защитить всегда. Что Киев это столица. То есть я вот, бы... а какая вообще, какая область самая опасная будет, в принципе, в ближайшее время в Украине? А я поняла. Дом, звезда и ключ. И крест. Ну, звезда у нас, если мы, если мы э, Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места там, там, где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да, это Херсонская область. Харьковская область, Донецкая Луган, ну, все-таки звезда я трактую, если Таро берем, я трактую это больше, как Запорожье, всегда. Звезда. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть это не на Киев, конкретно поняла, выпала. То есть, по Ленорману, вот карта гор это зап западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел? Такой, что это за гора? Проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть карта горы это уже, я уже поняла, Полинорману это западная область, понял? Тут карта дома. за Запорижье, что это? Это наступы больше, чи обстрелы? Ну, я спросила просто про опасность. я не спрашивала конкретно, да. Да, да, да. да мы сейчас не, не обстрелы. Че там, я хвалю сейчас просто. То есть оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карты. Почему так может быть атомная станция? Поняла? То есть почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. Ну, пока сны не снились никакие. Сейчас. Ключ. Башня. Макет. Ну, гроб падает. Карта гроба. И карта, видишь, карта рыбы. Я думаю, что карта рыбы в Ленормане. Ленорман, она не брала, кстати, да, в прогнозы. Mm -hmm, карта да. рыбы в Ленормане в данном случае, ну смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, понимаю, что карта рыбы ⁇ это мочеполовая система у человека, да, жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все же связано с, ну, не знаю, что там есть в этой станции. Там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется да. правильно. Вот эти вот все, вот с этим связано. Не единожды показывала. Вот это уже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка. То есть, это может быть. Ну, это радиация, наверное, показывает, понял? И угу. карта гроба. То есть всегда будет показывать, пока идет война, по атомной станции загрозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции. я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю. Я думаю, так. Если же у меня. Ну, если же мне, знаешь, там даже элементарно, когда я к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолетом, самолету mm -hmm. пойдет, да, какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реально загроза, прям жуткая, от станции, пора бы уже было бы уезжать, бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти и людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. То есть когда Чернобыльская станция была, она приснилась заранее, помнишь? Так, так. Это было да. заранее. То есть это не было там... Они дают всегда возможность подготовить, ца, подготовиться. Понял? Поэтому пока... Нет. Ну, хочеться вірити, що і не побачиш таких сильных. Я, я вже навіть не знаю, але блін, скільки мені вже скільки казало за три роки, я думаю, що все воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял. Они ж, как бы не враги мне. Наоборот. Они за те, щоб у мене все хорошо було, і, в принципі, ну, как бы у меня у моих близких, і, ну, я не знаю, я считаю свою аудиторию своей семьей, поэтому я считаю, что моя семья, да. Ну, У них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И мне я, я всегда, я знала всегда, я всегда это мертвым говорила. И на Байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. Вот у вас, от вас нет зла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне. Про какую-то опасность смертельную. Если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай Бог, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам это показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим. Это вот эта семерка. Везде семерки, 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 семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела, там 17-17 было на экране. Ну, то есть, что такое? В чем эти семерки, в чем проблема? Я пока не разобралась, пока мне не показали ничего еще. Я так понимаю, там сейчас готовятся переговоры какие-то, наверное. Снова. Так, так. Да. Как раз там, видишь, как оно, то, что нам упадало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры все. Все от переговора, видишь, зависит постоянно. ракеты, секундочку, да? Угу. Ну, карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как это трактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали, да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они сейчас, у них такая тактика, то, что по карте шута мы это говорили. Эээ, типа, я людям говорю. Я еще до того, как новости вышли, Говорила, что карта шута, а карта шута по стратегии означает, что говорю вы выходите из укрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну то есть ты понимаешь, да? Либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое по-скотски, как как э, как крысы они поступать будут. В принципе это произошло. Потом новости начали писать, но карта кольца в данном случае означает как четверка, четверка пентаклей по таро э, со всех сторон кольцо, то есть они ракетами как обстреливают сейчас вот так вот. Тупо кольцо, поняла, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. Все, все на липень месяц дуже ймовірне сценарий, я так разумею. Ну, смотри, по игральным, картам десятка пиковая, эту спиковую все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, два по Линерману еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасность обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карту. Украина. Книги. Карта книги всадник, смотри. Карта крыс. Э -э карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий. Это универы. Библиотеки и так далее. То есть мне, когда я делала прогноз на своем канале, падало что-то связано с украинскими вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются. Памятки. Понял? Угу. И потом, когда полетела по западной Украине, я так сижу и думаю, блин, а оно же реально связано? Все, там же наша культура, по сути, западная Украина то есть вот, что понял, показывают. И карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про дороги. Дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение такое. этот карта всадника, трассы и так далее. Карта крыс, вот. То ему верно, что... Смотри, так, снова так, дети так, так, под так. Карта ребенка, дети. Ну, то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца. Ключ, Ключ, гора. Кстати, я думаю, что по западной Украине вот опять карта горы. видишь выпала карта горы. Снова западная Україна будет страдать в июле. о ага. Напруженный месяц обіцяє бути. Коешки, да? Не знаю.